Ржавая труба. Ничего, сейчас мы тебя покрасим. Доброе утро, Джонас. С дороги, дурацкие тоннельные змеи! Я покажу тебе... Идиотские туннельные змеи! Гаденыши недоразвитые, вот они кто! И что они никак не отвяжутся? Я же не виновата, что мой отец смотритель. Плевать мне на их дурацкую банду. Может, ты поговоришь с ними? Вдруг Буч тебя послушается? Пожалуйста. Самой разбираться? Конечно. Трое на одного, это честно. Да что на тебя нашло? Мне казалось, мы друзья. А выходит, ты ничем не лучше этих придурков. Пошли на склад, Амата. Я тебе такое покажу. Почему Будь я? Крутой, да? Оставь его. Добавь ему еще. Ты ничего не руки получишь. Добавь ему. Хватит драться. Это ничего не решит. Что еще, сэр? Взять его, ребята. Ладно, туннельные змеи. Много чести с этой дурой возиться. Как скажешь, Буч, ты главный. Туннельные змеи руля. Ладно, пошли. Я тебя не забуду. Что с тобой сегодня не так? Спасибо. Без тебя они бы не свалили, придур. Не понимаю, почему они ко мне привязались? Видно только потому, что мой папа смотритель. Идиоты. У меня так болит голова, все никак не проходит. Даже с таблетками, которые ты мне дал на прошлой неделе. Думаю, это из-за освещения.